Вы привыкли считать храп просто неудобством. Мол, мешает спать близким, да и только. А теперь представьте, в какой-то момент этот, казалось бы, невинный звук становится первым предупреждением о надвигающемся инсульте. И не где-то там, далеко, а прямо в вашем теле, уже этой ночью. Если вы сталкивались с храпом, напишите в комментариях, как вы с этим справлялись. Были ли у вас тревожные сигналы? Ваш опыт может помочь другим, особенно тем, кто еще не осознает риски. Если вам нравится то, о чем мы сегодня говорим, можно поддержать канал простым нажатием «лайк» или «подписаться». Спасибо. Это помогает развивать проект. Глава 1. После 50 лет многие привычные вещи начинают ощущаться иначе. Просыпаться с ясной головой становится редкостью. Вместо бодрости — тяжесть в затылке, разбитость, ощущение, будто не спал вовсе. А причина может быть не в погоде, не в возрасте, а в храпе. Именно он, банальный, вроде бы безобидный, может быть первым тревожным сигналом начинающейся катастрофы. Вы удивитесь, но именно храп все чаще связывают с высоким риском инсульта у людей старше 50. Что происходит ночью? Когда человек засыпает, мышцы расслабляются, в том числе мышцы глотки. Если они теряют тонус, мягкое небо и язычок начинают вибрировать, создавая характерный звук. Это и есть храп. Но главное, за этим звуком часто скрывается остановка дыхания. Иногда на 10 секунд. Иногда дольше. Иногда десятки раз за ночь. И каждый такой эпизод — удар по мозгу. Ведь в это время он не получает достаточно кислорода. Нехватка кислорода ночью — это как микроповреждение мозга. День за днем. Неделя за неделей. И однажды это может закончиться инсультом. Ученые называют это синдромом обструктивного апноэ сна. Он часто начинается с простого храпа, усиливающегося со временем. Его легко не заметить, если спите один. Но организм подает сигналы. Частые головные боли по утрам. Давление, которое прыгает без видимой причины. Повышенная утомляемость даже после, казалось бы, нормального сна. Раздражительность, ухудшение памяти, тревожность. Все это — следствие недосыпа, вызванного кислородным голоданием. И чем дольше это продолжается, тем выше риск инсульта. Уже доказано, у людей с тяжелой формой апноэ риск ишемического инсульта выше почти в 2 раза. Но самое коварное, что многие даже не подозревают о своей проблеме. Храп не считается болезнью. Его часто игнорируют. Иногда даже стесняются. А ведь именно он может быть первым звоночком. Может, вы или ваши близкие замечали, что ночью дыхание вдруг прерывается. Или человек начинает тяжело сопеть, переворачивается, просыпается с ощущением, что задыхается. Все это — важнейшие сигналы. И чем раньше их заметить, тем больше шансов предотвратить серьезные последствия. Важно понимать, что при постоянном храпе мозг каждую ночь недополучает питания. Кислородное голодание может затрагивать не только память и внимание, но и ускоряет старение сосудов. Особенно опасно это для тех, у кого уже есть факторы риска: повышенное давление, лишний вес, курение, малоподвижный образ жизни. В таких случаях храп — это не просто звук, а серьезное предупреждение. Но даже у людей без ярко выраженных заболеваний храп после 50 может быть маркером начала сосудистых проблем. Все больше врачей настоятельно рекомендуют не игнорировать ночной храп, а пройти простое исследование сна, полисомнографию. Она позволяет точно установить, сколько раз за ночь происходит остановка дыхания и насколько это влияет на здоровье мозга и сердца. Современные технологии позволяют выявить проблему на раннем этапе и начать эффективное лечение. Это может быть изменение образа жизни, коррекция веса, использование специальных масок СИПАП, улучшающих дыхание во сне. Главное — не ждать первого удара. Не дожидаться инсульта. Начать действовать, пока все можно повернуть вспять. В следующей главе мы расскажем, как именно храп связан с нарушением кровообращения в мозге и почему каждую ночь с храпом можно приравнять к микровоздействию на сосуды. Не пропустите, это может касаться лично вас. Глава 2. Храп как сигнал мозга. Что происходит ночью на самом деле? Во сне наш мозг не отдыхает, он продолжает следить за дыханием, контролировать сердцебиение и поддерживать важнейшие функции организма. Но когда человек начинает храпеть, этот процесс нарушается.
Почему это особенно опасно после 50 лет? Дело не только в шуме и беспокойстве окружающих, сам организм подает тревожный сигнал. Храп — это вибрация мягких тканей в глотке, возникающая при затрудненном прохождении воздуха. Но в пожилом возрасте храп чаще всего связан с кратковременными остановками дыхания, так называемым апноэ. И здесь кроется главный риск. В момент апноэ уровень кислорода в крови резко падает. Мозг просыпается в панике, чтобы включить дыхание. Человек может даже не осознавать этого, но за ночь подобное может произойти десятки раз. Каждое такое пробуждение — это стресс для нервной системы. Давление скачет, сердце работает с перегрузкой, сосуды теряют эластичность. Именно поэтому у людей с тяжелым храпом в 2-3 раза выше риск инфаркта, инсульта и внезапной смерти во сне. Особенно если есть лишний вес, гипертония или сахарный диабет. Но даже легкая форма храпа после 50 — это не норма. С возрастом мышцы гортани и шеи теряют тонус. Язык может западать назад, особенно в положении на спине, частично перекрывая дыхательные пути. Если это происходит регулярно, мозг запоминает такой стрессовый режим работы. Человек просыпается уставшим, страдает от дневной сонливости, забывчивости, снижения концентрации. Это не просто дискомфорт, это прямое влияние на здоровье сосудов мозга. А теперь представьте, вы ложитесь спать с ощущением усталости, но надеетесь, что ночь все исправит. А вместо этого каждый час организм получает удары. И вы даже не знаете об этом. Особенно опасно то, что храп не воспринимается всерьез. Все храпят, говорят в семьях. И только спустя годы приходят первые инсульты, микроинсульты, когнитивные провалы. Вы замечали, как тяжело просыпаться с тяжестью в затылке? Как будто вы не спали вовсе. Это может быть сигналом того, что мозг испытывает гипоксию, нехватку кислорода ночью. Особенно часто это связано с храпом, который мешает глубокой фазе сна. Без этой фазы мозг не восстанавливается. Клетки гибнут, а это уже первые шаги к нейродегенеративным процессам. И если вы заметили, что с возрастом стали храпеть громче, чаще просыпаетесь, страдаете от головной боли по утрам или забывчивости, не списывайте это на возраст. Это могут быть первые симптомы надвигающихся проблем с мозгом и сосудами. И это еще не все. В следующей главе мы разберем, как именно храп разрушает структуру сна и мешает организму восстанавливаться даже после долгого отдыха. Глава 3. Влияние храпа на кровоснабжение мозга, почему это тревожный сигнал после 50. Когда человек храпит, это не просто звук, мешающий окружающим. Это отражение проблем с дыханием во сне. И особенно после 50 лет храп становится тревожным маркером. Он может указывать на гипоксию, недостаток кислорода в крови, который развивается из-за апноэ или сужения дыхательных путей. А это уже не просто особенность сна, а потенциальная угроза для головного мозга. Когда кислорода не хватает, страдает весь организм, но особенно мозг. Именно он нуждается в стабильном, бесперебойном поступлении кислорода и глюкозы для работы. Нарушения сна, при которых дыхание замирает или становится поверхностным, могут приводить к микроскопическим повреждениям нейронов, и это может стать фоном для развития инсульта. Особенно у тех, кто уже имеет факторы риска: высокое давление, диабет, атеросклероз, повышенный вес. В ночное время организм уязвим. А в условиях плохого сна и кислородного голодания сосуды головного мозга переживают дополнительную нагрузку. Микропаузы в дыхании вызывают скачки артериального давления, усиливают работу сердца, нарушают регуляцию сосудистого тонуса. Именно эти скачки, невидимые, но регулярные, могут быть началом серьезных проблем. Часто инсульт у таких людей случается под утро, когда организм максимально истощен после тяжелой ночи. И многие даже не подозревают, что виноват был храп. Вы замечали, что просыпаетесь с головной болью, туманом в голове, чувством тяжести. Это не просто усталость, это уже возможные признаки ночной гипоксии. Постепенное ухудшение памяти, внимания, эмоциональной устойчивости тоже может быть следствием кислородного голодания. Люди начинают жаловаться на провалы в памяти, раздражительность, скачки давления и не связывают это с храпом. А ведь именно через него организм может подавать первый тревожный сигнал. Но пока человек не пройдет обследование, полисомнографию или хотя бы запись сна с пульсоксиметрией, он не узнает, насколько опасна ситуация.
Ведь храп может быть обычным, а может быть симптомом апноэ, при котором дыхание полностью останавливается на десятки секунд. Представьте, что мозг лишается кислорода на 30 секунд, 50 раз за ночь. День за днем. Неделя за неделей. Неудивительно, что со временем это приведет к износу сосудов и нарушению кровоснабжения. Особенно в уязвимых участках мозга, где и случаются ишемические приступы и инсульты. Вы когда-нибудь задумывались, как часто вы просыпаетесь ночью и почему чувствуете себя уставшим утром? Если подобные симптомы стали привычными, не игнорируйте их. Возможно, ваш организм уже кричит о помощи. А дальше мы расскажем, какие конкретные изменения в организме происходят при храпе и почему они особенно опасны в пожилом возрасте. Глава 4. Скользкая дорожка. Как храп влияет на сосуды и ускоряет возрастные процессы. Когда человек стареет, сосуды уже и так становятся менее эластичными, медленнее реагируют на изменения давления, хуже восстанавливаются после нагрузок. Но если к этому прибавляется хронический храп, ситуация резко усугубляется. В основе храпа лежит вибрация мягких тканей глотки при сужении дыхательных путей. С каждой ночью такая вибрация превращается в постоянный стресс для организма. Во время апноэ, полной остановки дыхания, кислород в крови резко падает. В ответ активируется симпатическая нервная система. Сердце ускоряется, давление скачет, надпочечники выбрасывают гормоны стресса. Этот механизм защитный, он как будто будит организм, чтобы он снова начал дышать. Но постоянная активация приводит к истощению. Сосуды привыкают к резким скачкам и постепенно теряют способность держать стабильный тонус. А это прямая дорога к гипертонии. Не просто повышенному давлению, а неконтролируемым его скачкам, особенно ночью и под утро. Это критически опасно. Именно в эти часы чаще всего случаются инсульты и инфаркты. Храп — это не только про шум. Это про биохимический хаос внутри, хроническое воспаление, окислительный стресс, нарушение обмена веществ. Все это ускоряет старение сосудов. Особенно опасен храп для людей с уже имеющимся атеросклерозом. Когда бляшки в сосудах становятся хрупкими, любое давление может привести к их разрыву. Добавим сюда нехватку кислорода и получим идеальные условия для тромбоза. Особенно страдают сосуды мозга. На фоне ночных апноэ нарушается ауторегулатион, способность мозга поддерживать стабильный кровоток. Это означает, что при каждом скачке давления мозг либо недополучает кровь, либо переживает ее избыточный приток. И то, и другое — катастрофа. Такие микроскачки могут вызывать микроинсульты, незаметные повреждения, которые накапливаются со временем. Человек может даже не подозревать, что у него уже несколько очагов ишемии. Они проявляются не сразу, но спустя месяцы или годы дают симптомы. Проблемы с памятью, спутанность сознания, ухудшение равновесия. А потом инсульт. И в основе всего, возможно, лежал ночной храп, о котором человек даже не думал как о проблеме. Особенно опасен храп в сочетании с ожирением. Жировая ткань в области шеи усиливает давление на дыхательные пути. Кроме того, у людей с избыточным весом чаще встречаются метаболические нарушения, которые делают сосуды более уязвимыми. Храп усиливает инсулинорезистентность, способствует накоплению висцерального жира, повышает уровень воспалительных маркеров. Вся система работает на износ. И если раньше человек чувствовал просто усталость, то теперь скачки давления, головные боли, тяжесть в груди. Это может быть уже не просто симптом, а предвестник серьезного события. Вы замечали у себя или близких частые ночные пробуждения, потливость, сонливость днем, раздражительность утром. Все это — подсказки. Тело говорит, что ему тяжело. Но слышим ли мы его? В следующей главе о том, как вовремя распознать эту опасность и что можно сделать, чтобы не допустить трагедии. Глава 5. Как распознать угрозу и не допустить инсульта? Важные шаги после 50. Храп после 50 лет — это не просто раздражающий звук, который мешает спать партнеру. Это сигнал организма, который больше нельзя игнорировать. И особенно важно научиться его правильно распознавать. Ведь именно после 50 многие скрытые риски выходят на первый план. В этот период жизни сосуды становятся менее эластичными, сердце уже не справляется с перегрузками так же, как в молодости, а резкие колебания давления могут стоить слишком дорого. Первое, на что стоит обратить внимание, это утренние ощущения. Просыпаетесь ли вы с головной болью?
Есть ли чувство разбитости, как будто не спали вовсе? А может, появилась сухость во рту, частые походы в туалет ночью или ощущение нехватки воздуха? Все это – косвенные признаки ночных апноэ, даже если вы не слышите собственного храпа. Далее – дневное состояние. Люди с апноэ часто жалуются на сонливость, трудности с концентрацией, раздражительность и быструю утомляемость. Это следствие того, что мозг ночью не получает достаточно кислорода, а значит, не восстанавливается. Как результат, нарушается внимание, страдает память, замедляется мышление. Эти симптомы могут списываться на возрастное, но на самом деле это следствие плохого сна, вызванного нарушением дыхания. Особенно важно не игнорировать симптомы у мужчин и женщин с лишним весом, гипертонией, сахарным диабетом или ишемической болезнью сердца. У них риск инсульта на фоне апноэ возрастает в несколько раз. Если у вас или ваших близких уже случались микроинсульты, даже незаметные, обязательно проверьте качество сна. Один из самых доступных способов – это полисомнография. Это исследование, которое проводится во сне и показывает, есть ли остановки дыхания, как часто они происходят, насколько страдает насыщение крови кислородом. Если такой возможности нет, хотя бы установите приложение, записывающее звуки во сне. Частые паузы, внезапные всхлипы, сопение и тяжелое дыхание – уже причина обратиться к врачу. Следующий шаг – анализ образа жизни. После 50 важно не просто меньше есть и больше двигаться. Необходимо избавиться от вредных привычек, влияющих на сон, алкоголя вечером, поздних ужинов, перегрева в спальне. Температура воздуха ночью должна быть прохладной, около 18-20 градусов. Подушка – низкой и упругой, не мешающей естественному положению шеи. Вес – в норме. Именно нормализация массы тела чаще всего избавляет от храпа полностью или значительно снижает его выраженность. Не стоит забывать и про силу дыхательных мышц. Существуют специальные упражнения, которые укрепляют мышцы языка, гортани, мягкого неба и тем самым расширяют дыхательные пути. Такие методики особенно полезны тем, кто не готов или не может использовать СИПАП-аппараты. Но если врач все же назначает СИПАП-терапию, не бойтесь. Это не приговор, а реальный способ защитить мозг и сердце. Аппарат поддерживает давление в дыхательных путях, не давая им спадаться. Как результат, дыхание становится ровным, насыщение кислородом – стабильным, ночные пробуждения исчезают, давление выравнивается. И самое главное, исчезает фоновый риск инсульта, который годами мог накапливаться, незаметно разрушая здоровье. Помните, инсульт редко бывает внезапным. Он почти всегда готовится тихо, из-под тишка. И если вы замечаете у себя тревожные сигналы, не ждите. Лучше проверить и убедиться, что все в порядке, чем пропустить момент, который потом не вернуть. В финале этого видео мы расскажем то, о чем почти не говорят врачи, но что может стать ключевым шагом в защите от инсульта. Не пропустите. Вы все еще считаете храп чем-то нормальным. Просто особенностью возраста. Подумайте, мозг, который каждую ночь теряет кислород, не может молчать вечно. И иногда он дает последний сигнал – инсультом. Только вот услышать его может быть уже поздно. Сделайте выводы раньше. Проверьте себя. Проверьте близких. Потому что иногда тишина ночью – не признак спокойствия, а результат того, что дыхание просто остановилось.